Доброго времени суток. Давайте сегодня посмотрим такую считалочку маленькую на вас. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, вот такую. Сейчас посмотрим, в какой вы ситуации пребываете. И сделаем для вас. Угу. Слушайте, вы многие хотите почистить свое окружение, между прочим. Многие уже это сделали, конечно, да. Почистить свое окружение. Вы раскрыли каких-то людей вокруг себя недобросовестных, нечестных, ворующих что-то у вас, перенимающих что-то ваше у кого-то. Причем впрямую может быть счастье. И это вот для вас было крайне неприятно. Возможно, эти люди были близки к вам. Такое. И вы решили почистить это окружение. Да. В частности, даже это окружение коснется партнерских отношений каких-то. Может быть, и мужчину решили почистить. Может быть, и мужское общество почистить. Где-то поискать, может быть, себе человека в другом обществе. Вот у кого что такое проиграется. Так, давайте смотреть. Ну, вот для таких дам. Посмотрим. Но еще кто-то наметил свой путь. Резко и неожиданно у вас вот так инсайт случился. И вы знаете, куда вам двигаться. Вот что. Давайте. Так, две карты, да? Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, входит, сердце успокоит, масть перекроет. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Входит, сердце успокоит, масть перекроет. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Входит, сердце успокоит, масть перекроет. Стучит вам. Где-то идет там далеко. Слушайте, стучат новости любовные, стучат новости. Смотрите, кто давно ждал и беспокоился, что у меня там нет любви, я одинок, все такое. Смотрите, здесь очень-очень приятный разговор, крайне приятный, касающийся любви. С людьми, которые вас любят, с людьми, которых вы хотели бы услышать. Вам будет все это безумно приятно. У вас будет много-много разговоров о любви. У вас будет много, с двумя людьми даже могут быть разговоры, встреч, назначенных по телефону состоится. Это стучит, это идет к вам, это вот не сию минуту. Гремит, гремит, это случится неожиданно для вас. Слушайте, тут вообще бомба. Солнце сжигает какие-то, если вы с кем-то молчали, если у вас не было договоренности, смотрите, вот это придет неожиданно, придет какой-то прорыв. Прорыв в отношениях, прорыв в договорах. Здесь, знаете что, здесь в этой колоде карта гроб имеет другое немного значение. Это ящик для подарков. Понимаете? Ящик для подарков. И он открыт. Понимаете, что здесь ящик открыт и для отношений открыт. И карта Солнца, она одна из самых мощных карт в колоде, и она сжигает тот негатив у многих, который был на ваших отношениях. Кто-то, может быть, чистился, отношения ваши чистил. Но, во всяком случае, даже если кто-то не чистил, даже если вот так, понимаете, карта Солнца, она, это неожиданно для вас проиграется. Закончится у кого-то молчание, у кого-то закончится, решится вопрос отношений. Решится вопрос отношений, потому что вот стучит вам это еще идет в вашу жизнь. Сначала вот это неожиданно для вас все случится. Гремит, на пороге стоит. Это вот. Смотрите, у вас будет принято какое-то волевое решение.
вы после долгого периода молчания, пересмотра своей собственной жизни, вы выберете какой-то новый путь свой жизненный. Причем выбран он будет вами. Может быть, это мужчина, которого вы повстречаете. Мужчина это должен у вас быть встречен где-то тогда. Это место, это улица. Это не какой-то там, не помещение, ничего. Это, возможно, на пороге стоит встреча с таким человеком где-то. Может быть, в дороге где-то поедете. Вот таким образом. Это однозначно еще это у кого-то волевое решение относительно бубновой дамы. Я вот так вот вам скажу. Так. Ну уж раз про игральные карты зашла, и здесь речь будет идти о том, что дается вам некий шанс на ваши отношения, если кто-то улучшить хотел. Дверь открывает, это совсем, вот это на пороге, эта дверь открывает совсем к вам близко. Так, совсем к вам близко. Знаете что, вы здесь будете ставить... Вы знаете, вы получите награду за все ваше терпение, за все ваше стремление. Вот если вы стремились что-то укрепить, вы стремились чего-то добиться, вы куда-то шли долго, очень долго, и путь был, ну, просто непробиваемый. Знаете, вы как скалолаз карабкались, сдирая руки в кровь, понимаете, не давалась вам жизнь, вот это, пришлось вам погрызть гранита. Вы будете вознаграждены. Вы будете реально вознаграждены, и, во-первых, кто-то встретит даже просто нового благородного человека, кто-то получит повышение какое-то по этим. Лилии – это полноценный номер 30, это завершение сложного этапа жизни. Ну, очень хорошо. Входит. Что же входит? Вот уже вот-вот-вот. Шикарнейшие карты, перемены, у кого-то поездка, у кого-то какая-то поездка, причем это любовная поездка. Может такое, конечно, проиграться, что к друзьям, с друзьями, движение, вообще перемена в вашей жизни. Аисты – быстрая карта, и корабль – быстрая карта. И здесь я вам могу сказать, что вас ждут просто перемены какие-то, вы... не будете поспевать за ними, но они будут очень приятны. Они к вам, жизнь к вам будет дружелюбна. Ну, вообще супер. Колода просто какая-то... Такие расклады дает. Я вот уже заметила, между прочим. Я сначала думала, дело в... Я ее использую в основном зимой, знаете, и вот было у меня такое предположение, что колода откликается на праздники, вот такие, когда люди очень... счастливы, да, там Новый год, Рождество, святки. Но вообще вот, смотрю, нет, это вот так вот ее другое предназначение. Сердце успокоит. Что вам сердце успокоит? Смотрите, неожиданно вы понимаете главное в вашей жизни. В вашей жизни, понимаете, и главное в вашей жизни будет очиститься. Здесь у кого-то просто, если вы делаете какие-то чистки, если вы делаете какие-то ритуалы, там, отвязок от бывшего, психологических каких-то, это просто супер. У вас однозначно идет вот очищение именно сердца. Именно вы находите главное в себе, вы находите... Вы понимаете, здесь карта коса имеет, обычно здесь пшеница такая, там урожай собирают, а здесь другая карта. Она, знаете, вот то изображение, которое здесь, это аналог аркана смерти. Дед, старый дед, ну вот это и характерно для этой колоды именно новогодней, меняется на нового ребенка, понимаете? Ну, я понимаю, что вы тут это... Не все вот деда поменяют на нового ребенка, но это символизм того, что вы поймете, что в вашем сердце нужно выбросить и взять новое. Вы перестанете держаться за старое. Карта метлы, здесь метла такая.
Вы поймете, что вот многие эфемерные, снеговичок ее держит, понимаете, это вот те вещи, за которые вы держались, это вот как снег, он придет весна, и он растает. Он растает, и не надо было, вы поймете, что многие вещи в вашей жизни просто наносные, они и были временные. Они и были временные. Вы, может быть, поставили ставку на то, что это постоянно, так вы это поймете. Вы это в сердечной, в чакре своей поймете, и вы начнете стремиться к кто-то достижениям вашим собственным. И к собственному, вот по карте ключ будет все проходить. Ваша самооценка будет расти вверх. Кто-то будет действительно менять свою жизнь, убирать из жизни ненужных людей, ненужные события, ненужные вещи из сердца вашего. Это чем сердце успокоится, оно вот этим и успокоится. Кто-то вообще просто очень сильно пересмотрит свою жизнь. Ну, в зависимости от того, как вы работаете сами над своей жизнью. Понимаете, мы все хорошо, все вот это вот прекрасно, когда говорят переделай, сделай, когда это слова. Но когда вы это делаете, это превращается в действие, понимаете? Это и ускоряет течение вашей жизни, событий в вашей жизни. Понимаете? Вы можете сами ускорять, замедлять время. Вот, понимаете, вы будете, когда вы делаете то, что вам вот где-то вы там у коучей каких-то послушали, в интернете послушали, почитали, вы начинаете делать, вы устремляетесь. Понимаете, вы устремляетесь к чему-то, рождается сила воли что-то делать, что-то убрать, спортом заняться, диету, дом почистить, ненужные вещи убрать, выкинуть, мысли перепрошить свои. Понимаете, рождается воля ваша, я буду так делать, и действие становится, раз буду так делать, значит, вы уже делаете. А действия рождают осознанность дальше того, что происходит. Такого я уже больше не буду делать. Это мне уже больше не надо. Вы идете за покупками, и вот так, куда набрала, ну-ка выкладывай на полки. Тебе это все не надо. Понимаете, что? И денежки при вас остаются. Люди, так, ты, дорогой мой, хочешь с собой наслаждаться, хочешь мне предложить какой-то полуфабрикат отношений, до свидания. Понимаете? Вы свою ценность поймете, и вы откроете новый пласт своего сердца. И вот эти действия ускорят процесс вашей эволюции, процесс вашего продвижения вообще в вашей жизни, в карме вашей, понимаете? Новые люди появятся, новые вершины вам покорятся. Супер. Так, мазь перекроет, дело успокоит, мазь перекроет. Смотрите. Карта башня здесь имеет такой смысл. Вы будете рассуждать, кто-то из вас будет рассуждать, башня и еще и ваше становление, как по кирпичику человека. И здесь башня, это, здесь на вершине башни такой оркестр играет. Это вот в этой колоде мне вот, понимаете, прочитается как ваша жизнь. Вот первый этаж, там второй, следующий этаж, а на вершине это, ну, хотите, высшие силы вам вот просто песню сыграют, такой марш победы вашей. И вы успокоите, кто-то успокоит по луне женский род, кто-то поймет, как он был опьянен событиями своей жизни, принимал желаемое за действительное, предположения какие-то свои о жизни за реальность, понимаете? Вот по змее идет мудрость, мудрость идет. Некая мудрость, но кто-то здесь будет проводить, еще я вам скажу, змея и луна, женские практики. Кто-то будет делать женские практики. Возможно, вот в таком контексте еще я бы прочитала, как кто-то поедет на места силы какой-то, понимаете, вот в места. Еще, ну, башня это еще церковь. Вот, честно скажем, может быть еще церковь, поэтому кто-то, может быть, будет проводить какие-то очистительные молитвы, кто-то вот такое будет за род, за свой,
заниматься, может быть, чистками рода. Это тоже все, абсолютно все вам удастся. Вот все, что здесь проходит. Но больше идет с женской стороны. Вот, женщин своего рода. Такое. Так. Давайте возьмем вам советы. Вам советы. Ну, тут вообще в каждой позиции просто не в бровь, а в глаз. Замечательно. Вам советы. Идите своим путем. Идите своим путем. Думайте о себе. Вы одна такая непоправимая, хотела сказать, и такая одна неповторимая, понимаете? Вы и непоправимая, понимаете? Потому что вас нельзя, нельзя другим людям вас ломать, нельзя поправлять вас. Вы должны, все должно быть от вас исходить. Вот вам совет какой. Цветите. Время цветения ваше не прошло. Многие из вас думают, что возможно вот так. Нет. Вот карты говорят о том, что время цветения еще не прошло. Не прошло. Не надо так думать, не надо на себе ставить крест. Вот та ваша яркость, та ваша харизма по лисе, понимаете, она сработает вам в плюс. Это и есть ваш плюс, жизненный плюс. Дорогие мои, это и привлечет к вам. Кто ждет мужчину, это и привлечет его. Ну, мужчину для дома, мужчину для семьи. Кто ждет, кто желает, да. Но я прочитаю, ведь у кого-то он уже и есть. Я прочитаю так, что наладится общение, если у вас есть человек, вы волнуетесь, наладится общение, потому что вот по вот этим картам, да, есть такая ситуация, у кого-то было тяжелое молчание, тяжелые какие-то события в вашей жизни. Тут налаживается отношение, налаживается общение. И прекрасно все. Мужчина идет, понимаете, многие спрашивают, а мужчина точно мне вот для серьезных отношений? Вот еще такой вопрос. Ну, дорогие мои, как вы сложите эти отношения? Человек идет вам подходящий. Вот так же, как вы, не знаю, туфли покупаете, а я точно их куплю на всю жизнь. Ну, дорогие мои, если вы их будете носить аккуратно, и они вам будут нравиться, они вам прослужат всю жизнь. Но если вы будете ходить в них где попало, то набойки сносятся и носки обдерутся. Ну, вот так вот. Понимаете, поэтому... Да, человек идет, с которым есть потенциал выстроить семейные отношения. Вот так я говорю обычно. И ваша именно харизма его привлечет. Но и человек будет такой. Да, тут завяжется и переписка у вас завяжется. Ну, одну карту еще возьму. В обществе вы его где-то можете встретить. Ну, дорогие мои, ходите на катки, видите. Ходите, общество это и соцсети по телефону, я вам могу сказать. Это очень замечательное тут событие. Мужчина весьма чувственный, и вам он понравится, и у вас бабочки в животе полетят, и вам будет нравиться эта переписка. Такая будет, необычный стиль будет, человек тоже будет. По лисе я могу сказать, что мужчина может быть со своим делом каким-то, ему нравится, он может дома работать, между прочим. Вот такого можете ожидать. Вы с ним можете по интернету познакомиться, можете в реальной жизни тут познакомиться. Чувственный мужчина, у которого имеется какой-то финансовый уже свой достаток, своя недвижимость имеется. Тут не голодранец, между прочим, хочу сказать. Вот, мои дорогие. Счастья вам, любви взаимной, удачи.